Всем привет, друзья мои! Я блогер из Турции, из города Мерсин. Вы на канале Светлана Ата. Добро пожаловать ко мне. Идем к заловке относить вот сумку с гостинцами. Посмотрите, какие босоножки я сегодня купила. Не сегодня купила, а для ремонта. Очень удобные. Кожаные. Поменяла педикюр, маникюр тоже. Очень удобные, очень. Как будто босиком. Вот что значит кожа, качество. Идем к заловке. Сашкин купит фанту. И покажу вам, что нам приготовила сегодня заловушка моя. Я сегодня так устала. Пришла и отключилась. Жара страшная у нас днем. Машки говорит, быстро вставай, пошли. И я еще не понимаю, что происходит со мной. Вот Ашкин взял. Реалды. Ой, беним гигос, нерды, он утубен гигосика. Ашкин, и... И байрамлар, сана качки шилик дедилер. Эвет, анемчика, анемчика. Эвет. Сенин беним актрис. Эльма гитилмиш. Эвет. Бенде мутлу олдум. Тадыки анемчика. Ама не кадар татлы, не кадар... Еңгеме салата яптым. Ага. Ондан сонра... Баксын, насыл блогер. Хэп билиор не япаклы. Cacık yaptı. Cacık yaptım. Şey vardı. Komşu kısır verdi. Ondan sosedka dala kısır. Patates salatası. Salates patates kartoşki. Patlıcan ezme. Ezme. Evet. İmamı bayıldık. Süpersin. Bayram bizde bugün. Allah. Evet. Sonra pilav. Baksana nasıl. Pilav. Sonra şey. Patates. Bu da kavurma. Kavurma. Etli kavurma. Evet. Çok şimdi güzel. Servis yapacağım. Tamam, şimdi servis, bakacağım nerede abi. Benim gigosi. Gigos. O şey çekti bunu boş. Şey diyorum. Bahçede fasulye olmamış. Dedi ya kestim. Attık. Acun vardı. Gigos nerede gigos? Şimdi ben yedim. Ha? Gigos burada ya. Vallahi görmedim. Salatalık olmamış. Gigos. İki tane, üç tane çıktı, onu da ben yedim. Gigos. Gigos. Sen ne güzel yaptı Özlem sana. Ah, hep yanında. Gigos. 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 Sen özlemedin. Özledim. Oo, oh, çok özledim. Getir sarılayım. Давай я тебе обниму. Yoksa hiçbir şey de etmeyeyim. Gigos. Özlem böyle bilerek yolduk, anladın mı? Neyi? Bu şekilde. Eve gideceğiz. Hani... Домой пойдем. Sen bunları yerken... Gigos. Bunlar olacak tamam. Gigosik, мой мальчик. Искалом его по всей квартире, а он здесь. Bilerek yolduk. Bu biberler çok güzel. Жаранам я тестит. Эльмалар çok güzel. Подарила моей заловушке вот такие духи фармаси, очень хорошие. Yengemin çok... hediyesi. Çok sevdim. Çok на день рождения. Прошедший. Yengem çok zevkli bir kadın. Çok beğendim. Teşekkür. Hoşuma gitti. Aha. Beni düşündüğü için mutlu oldum. Teşekkür ederim. На здоровье использую. Aşkım nasıl demek lazım? Kolay kullan. Ha? Böyle mi? Kolay kullan var mı? Kolay kullan diye bir şey yok. Güle güle kullan. Güle güle kullan. Kolay güle kullan. Aşkım ne yapıyor? Ya bu kapı bombelenmiş biliyor musun? Aşkım приходит сюда и ремонт делает всегда. Aşkım burada çalışıyor güzel. yine açtı. Anahtarı kapat aşkım. Tamam. Çözdüm Özlem. Diyorsun, oluyor. Ben çözdüm.
Nasıl zaman geçirdi orada Konya'da? Güzeldir ama hiç kimseye şey çektiremedim. Yoruldun mu çok? Çok yoruldum çünkü yapıyorum. Sen hep kestin senin köyüm ne, et. Ne yiyorsun sen yine yavşak? Şey tanımadığım insanlara şey yaptım. Servis yani ne yaptım? Ay çekiyor musun? Смотрите, что она приготовила. Эшик, yengem için hazırladım. Видите, как для меня же. Kavurma istemişti, kavurma. Çok güzel olmuş, evet. Çok güzel. Afiyet olsun. Senden, ben senden öğrendim o yemekleri. Afiyet olsun. Sen? Ben fazla yemeyeceğim. Ne fazla. Oldu? Yani, yedin mi? Yedim de. Çok iştahım yok. Gelin de. Sen istiyorsun şimdi Fanta. Ve sonra? Sana bir bardak olursa içeriz. Aşkım sana kahve de aldım. Kahvem yok demeyesin diye. Поели, можно и поспать, aşkım. Nasıl yedin? Lezzetli Привет. Oldu. Привет, diyor. Привет. Ой, как хорошо, золовушки мои. Ой. Боже мой, какая у нас жара. Сейчас подул ветерок, хорошо. Что-то я сегодня, что днем выходила вообще. Представляете, как отключилась, сейчас кофе выпила, пришла в себя чуть-чуть. Очень вкусно поели. Угощение, угощение. Золовушка так нас принимает, моя красавица. En çok merak edilen konuysa 2750 ton amon kumbinçatın patlamasına neyin sebep oldu? Желаю всем вам иметь такую заловку, как у меня у Слим. Çay geldi, çay. Kaç, gel bir uçak. Yapıyor çünkü en büyük Kur'an ihlali toplu ulaşımlarda yaşanıyor. Buyurun, aşağı. İyi değil mi? Новости смотрим. Усиленный контроль масок на коронавирус в Стамбуле. Такую книгу читает моя Ашки Узлем. Бу классик дёрсун, не? Детектив, yani katil. Katil var. Seri katilin. Detektif, detektif. Evet, detektif. Aferin sana. Yeni başlık. Şey var, aşk, kuzuların sessizliği diye bir film vardı ya, izledin mi sen? Korku. Страшное вот это. Видите, какая она молодец у меня. Rusya, yok ya. Nasıl olan güzeldi, tatlıydı, değil mi aşk? Hatırmalıyım. Bir tane korona al. Не заканчиваются гостинцы у нас. Тундурма, мороженое, фрукты. Моя, говорит, красотуля. Хады шимды я стана бояджам. Сейчас я и буду красить. Говорит, сегодня я не в порядке. Хады унутум, бен, хады. Ама да, гидеджим сломаши. Хача маш. Ой, ади. Вот так, гидеджим, дюрчук, шей. Видео я пью, я. Ой, Всем привет, друзья мои! Сегодня не снимала. Иду встречаться с Настей. Вот так я выгляжу. Еще раз всем привет-привет. Что Настю сегодня у нас поздно встреча. Такая у нас жара в Мерсине. Сегодня не снимала вам. Ничего, потому что столько видео, надо те загрузить еще. И делала, значит, я гигосика привела в порядок, всю клетку помыла, и он немножко полетал. Машка ушел по своим делам, к Абле. Вот носить я тоже кое-какие гостинцы от мамы. И пока не пришел. Но они ходили к врачу, сказали, что у них нету ковида, и они... И поэтому он спокойно пошел даже ужинать. И я сегодня отдохнула от ужина, сделала себе бутерброд с лаваша, сыр, помидоры съела. Больше ничего не хочется. Весь день просидела под кондиционером. Все вычистила, выблестила. Я не знаю уже, как можно выблестить мою квартиру. Сейчас иду, немножко расслаблюсь. Натерла вчера мои ноги. Новая у меня всегда такая проблемная. Прямо так больно. Это кошмар.
Вот тут надо мне... Вот вечно я не могу подобрать себе нормальную обувь. Вся обувь у меня натирает. У вас так бывает вообще? Что я только не одену, вроде бы свободное все. А вон и Настя приехала, кажется. А, нет, она не приехала. Жду Настю. Немножко прогуляемся вечером, так хорошо. Очень хорошо. Вот такие вот делишки, будет что-то интересное, я вам поснимаю. Друзья, хочу вам что-то показать. Кто на главной фотографии моего мужа? Моя младшая внучка, которую он сходит с ума. Вот так вот. Ставьте лайки, подпишись на мой канал, нажми на колокольчик и на все уведомления.